уважаемый, вы снимаете, да? Да, да, да. Потребовали положения о выборах, нам отказались предоставить его. Включился э тот -э, офис, который для положения про выборчую систему. Представьтесь, пожалуйста, кто вы? Я спостерегач э -э, на выборах кандидаты Ректоры. От Петра Владимировича, да? От Петра Владимировича, да. И э, суть конфликта, который произошел. Э, суть конфликта я по попросил предоставить нам положение про выборчую систему <связь> у, сек... у секретаря комиссии Ганна забыл как по, по отчеству. И она отказалась в грубой форме нам его предоставить. <связь> вот и вся суть. Понятно. Сказала, что в одном экземпляре вы должны были где-то его взять сами. Какое положение, В какой грубой форме? Я вам сказала, дырите. Можно, можно гляньте, с ребята, этим. работает ли там ксерокс? Я сейчас зайдем и сделаем вам вот это положение. Это вы должны были еще, когда мне, в процессе подготовки. Оставалось у меня. Мне нужно ознакомиться что с ним. Что что всего, я оно всего. один экземпляр я у меня. Понимаю, я я, его, и, я, отнимаю, не я его не могу отдать никуда ветер, в руки. Я я... Сделать... Я... Пожалуйста, посмотрите, я же вам об этом и говорю. Хорошо, посмотрите, ребят, работает там ксерокс, парень этот. И я вам сейчас пойдем Хорошо, и сделаем. это что, другой разговор? Как это другой? Так, сейчас, сейчас, сейчас. я что сказала вам? Сейчас мы глянем, работает ли там Сиракс, посмотрите. Да, да, Хотите, да. посмотрите, работает Сиракс или нет. Я вам говорила это? Так у вас вон Сиракс. благодарю. Говорила? Говорила.